Всем привет! Сейчас мы снова сравним курорты Крыма и Абхазии. Давайте проголосуем по этому ролику. Кто за Крым, ставим лайк, кто за Абхазию — дизлайк. Рекомендуем подписаться на канал «Взял и поехал», который снимает очень классные обзоры и влоги. Не забываем и о подписке на наш канал. Пишите в комментариях обо всем, с чем не согласны. Поехали! Посмотрели один из наших роликов по сравнению Крыма и Абхазии. Все данные взяты напрямую из поисковиков без каких-либо манипуляций. Можете проверить сами, вбив запрос в поисковую строку. Напоминаю, кто за Крым, ставим палец вверх, кто за Абхазию — палец вниз. Так мы поймем, кто в этом сравнении победил. Подписывайтесь на канал «Взял и поехал» и на наш канал. Жмите на колокольчик, чтобы узнавать о новых роликах сразу после их публикации. Здоровья вам и хорошего настроения! selfitour.com. Пора путешествовать самостоятельно.